Сегодня мы идем на съемки. Максончика пригласили моделью сниматься в Reels для компании Walmer. Поэтому сегодня будут съемки. Папа идет. О, что вы тут, кулики, делаете? Ой-ой-ой. О, папа, давай расскажем, что у нас по дому. Давай расскажем стоимость всех материалов, которые мы закупили. Сколько стоят двери? Двери? Угу. Ты где там? 400. Тебя не видно. Я тут. 420 тысяч. Двери 420 тысяч. Сколько стоит камин? 300 тысяч с доставкой. 300 тысяч с доставкой. Это без установки. Это просто купили камин, привезли нам. Все. Угу. Что там еще у нас? Сколько вышла плитка? Плитка? Угу. Какая именно? Ну давай, ванную. Я не помню. Ладно, пол ты помнишь? Сколько вышел пол? Пол? Да, 370 тысяч. 370. А сколько вышел забор, который ты уже успел сделать? Который успел 1 320 000, что-то такое. 1 320 000? А еще дополнительно сколько нам нужно потратить? Ну, я думаю, так же. Так же. И это к тому, почему мы так долго строимся. Потому что это офигеть сколько стоит, да? Это просто много. Знаете, есть рубрика «Сколько стоит шмот» или что там, «Почем шмот», я не знаю, как она точно называется. У нас будет такая рубрика для понимания. А еще сколько будут отделочные работы, сколько весь дом. Еще же штукатурка, вот это все. Котельная сколько вышло? Котельная, сколько вышла котельная? 1,5 миллиона. 1,5 миллиона только в котельная. Это там, откуда все коммуникации по дому, по воде, чтобы было отопление, Чтобы было тепло, чтобы было хорошо, уютно в доме. чтобы была вода, руки мыть, помыться. Ладно, Макс уже не хочет сниматься. И это все было к тому, что мы еще даже не начали покупать технику. То есть техника там холодильник, микроволновка, посудомойка, телевизоры. Это телевизоров несколько должно быть, там разные комнаты. Сама кухня, сколько нам выйдет. Оставайтесь с нами, смотреть за прогрессом. Это Дима, мой муж на час. Уже как два. Короче, вот тут как раз, лампа. Ой, извините. Я против. Я записала. Давайте дальше, короче. Фотки хочет. Аля замучила ребенка. Возьмем шишку погремушкой. Подожди, не надо, да, погремушкой. Показывать только. А там же без звука будет. Ну, лучше я просто ее показывай. Не шурши, а... Давай вот эту тогда, которая не шуршит. Ой, это так далеко.
сейчас сидела, размышляла, почему вообще дети капризничают. То есть это же как-то природой должна мотивироваться, что-то они за это должны получать. Вот когда бывают капризы без причины. И в этот момент чаще всего я выхожу с ним на улицу, чтобы он не капризничал, потому что на улице у него очень много нового. Он смотрит из коляски и, естественно, отвлекается. А я подумала, может, в этом и причина, типа, природой заложено, чтобы они выходили не только в комнате были, ну, там, не знаю, где там раньше они в пещерах были, чтобы видели что-то новое, чтобы учились новому. Это я так просто, у меня что-то в голове стукнуло, что я размышляла на эту тему, когда Макс плакал тут в очередной раз без причины. То он играется со штативом, я все это протираю постоянно, чтобы он мог играться, потому что он у меня это отбирает и в любом случае вот так вот будет в рот засовывать. Ну, смотрю, чтобы там не поранился, естественно. Это всем тем, кто напишет что-то. И вы скажете, почему без причины плакал? Потому что он сейчас поел, вкусно поел, и прикорма, и молочка. Потом он недавно спал, до следующего сна у него еще долго. Мы с ним гуляли вместе, обнимались. То есть нет какой-то причины, ну там подгузник, все чисто. И поэтому, да, эта штука у нас тоже. Если у нас капризы, то очень ему нравится здесь качаться. Веселье сразу такое. И вообще можно, ну, я тоже иногда сажусь, вдвоем качаемся. Короче, любит он такие покатушки, да? Хотелось бы дополнить по поводу ремонта. Я с мужем не озвучила, что еще стоимость ремонтных работ иногда она превышает даже стоимость материалов. И также мы не озвучивали стоимость крыши, стоимость газобетона, всего, перекрытий и так далее. Это все очень много было. И нет смысла все это озвучивать. Сейчас цены растут. Например, даже газобетон, который был тогда, он сейчас совершенно в другую стоимость. Но просто чтобы у вас было понимание, почему стройка идет так долго, потому что туда вкладывается очень много ресурсов, бюджета, всего. Вот. По поводу волейбола. Я уже второй раз, получается, выкладываю, что я хожу на тренировку, но не рассказываю об этом. Я занималась в детстве профессиональным волейболом, но кошки бегают, но потом ушла. И сейчас для меня это просто любительский волейбол. Я хожу на тренировки. Муж или родители сидят в этот момент с Максом, помогают мне. И все прекрасно. Вчера, в тот момент, пока я была на волейболе, муж был с Максом, в эрго-рюкзаке помыл полы. Короче, все было замечательно, я очень рада. Оказывается, я не была 3 часа дома. Я ушла в 5:30 и пришла в 8:30. Так что отлично, не было никаких капризов, ничего. Шикарно. Не знаю, этот выпуск посвящается тем людям и моим друзьям, нашим в том числе, которые спрашивают, когда вы там уже заедете? Хотелось бы нам тоже знать, когда, но очень трудно все сделать сразу. Знаете, я тут поняла, что мой блог похож на игру в Sims, где ты выбираешь там различные материалы, строишь дом, семью. И вот моя жизнь как игра в Sims. Вот. И что еще? Сейчас мы выбираем камин, облицовку. Мы думаем с мужем насчет того, чтобы сделать облицовку темной, либо светлой. И у нас будет несколько вариантов. Я вам покажу, типа, референсы, как это выглядит.
Всем советую делать быстро тыкву в микроволновке. Просто нарезал кусочками и поставил на 6-10 минут. И все, готово. Очень вкусно. Я не знаю, почему мне так понравилась вообще тыква в этом месяце. Ну, типа такой осенний вайб. Но, блин, это просто очень вкусно. Я пью с кофе. Ем с кофе. Короче, всем советую. И также даю Максу погрызть. Он не сильно обожает тыкву, но ему интересно что-то такое грызть. Поэтому он любит так кусочками есть. Да, возможно, это не очень эстетично, но это очень вкусно.